Я рада привітати всіх глядачів телеканалу Скіфія. До вашої уваги зараз програма Вечірня студія. І сьогодні до нас завітали Абмежит Солейманов, керівник представництва меджлісу в Херсонській області і Ібрагім Солейманов, голова Херсонського міського меджлісу, голова кримсько татарського культурного центру. Я рада привітати вас у нашій студії. Ну, мені здається, що будь-хто помітив, так, що останнім часом, принаймні після того, як минулого року почалася блокада шляхів на Крим, потім були проблеми зі знеструмленням півострову. Все ж таки дещо почалися інші настрої в суспільстві, почалися різні чутки, найнеймовірніші, серед яких, мабуть, Найгучніше це те, що кримські татари прагнуть собі забрати половину Херсонської області. То скажіть, будь ласка, все ж таки як насправді Є ну, так, да. така у психологів да, коли э, беруть, наприклад, условно 10 чоловік, говорять там історію, розказують, останні люди не слышать, і друг другу пересказує. И до десятого доходит э, суть первоначальной истории в совершенно искаженном виде. Здесь примерно такая же ситуация, когда, когда э, зная проблему, э, какой-то э, обрастает слух, и на выходе получается инсинуация в той степени искаженной, что э, к мало имеет отношения. Поэтому здесь точно так же. Э, когда мы говорим о каких-то территориях, в данной ситуации не мы говорим, а говорят слухи, и, речь идет больше, скорее всего, о необходимости не как территориальной, как э, больше административной, потому что э, когда Крым вернется под юрисдикцию Украины, возникнет острая проблема, в первую очередь кадровая, э, которая нужно будет ее решать. Каким образом? То есть э, на материковой части Украины необходимо какой-то орган, структура, не знаю, как как угодно. То есть, это, это, в первую очередь, это дискуссионный вопрос до сих пор. Но мы четко должны понимать, что должны быть структуры, которые занимаются проблемой деоккупации, которые готовят кадровый потенциал для... У меня, например, нет сомнений, что Крым вернется, да, и вот на тот период у нас должны быть готовые люди, которые могут и готовы будут работать на освобожденной территории. И для этих целей нужны будут какие-то институции, которые сегодня уже работают здесь. Где их разместить? Да, сегодня существует много служб, которые, в принципе, Э, ну они не так координируются как должны быть, да, то есть есть э, при кабинете министров есть при президенте, есть э, еще несколько структур, но ну, по факту получается государственной стратегии как таковой до сегодняшнего дня нет и вот для того, чтобы все-таки какой-то прогресс был именно в этом направлении нужны какие-то институты, которые бы находились на какой-то территории, где эти все процессы происходили, как вариант были предложены генический район поскольку это наибольший приближенный к Крыму но никаких захватов, никаких Та там е, Інсунація такого бути в принципі, не може. Ну, это абсурд, на самом деле. Ну, це абсолютно Ну, Зрозуміло, це абсолютно чіткі. Е, тоді, пане Ібрагіме, в мене до вас е, теж наступне питання. Е, зовсім нещодавно е, з'явився Херсонський міський меджліс. Розкажіть, які потреби, яка можливо потрібна допомога, ну взагалі про діяльність? Так. Действительно, в прошлом году, это первый раз в Херсоне образовался херсонский городской межлиз. Ну, тут надо немножко истории, даже мало кто знает, что крымские татары в Херсонской области, ну, мы будем сейчас говорить о, о городе Херсоне, живут с э, конца прошлого века, а если точнее, с 60-х годов. Компактно проживают, достаточно компактно, они в основном в Кенди и Кантоновке живут. Это тот период, когда были сняты огульные обвинения в предательстве еще в те годы, да, и люди начали возвращаться, поверили э, как бы, тому, что можно сейчас в Крым. На самом деле Крым был закрыт, и вот тогда первые поселения, скажем так, образовались в Херсоне. То есть с тех пор где-то порядка 120 семей в Херсоне э, проживает. Сейчас после э, всем известных событий добавилось еще несколько десятков семей. То есть существует множество проблем, которые в принципе не решались системно. Сейчас мы пытаемся каким-то образом координировать, по какой-то социальной помощи оказывать. Ну то есть все все проблемы, которые возникают у наших соотечественников, мы пытаемся каким-то образом в этом участвовать. А как влада украинская в этом, якую часть ей допомагає? Ну, если говорить о государстве это всем известно. Ну, здесь больше, наверное, проблема, ну, то, что как бы у кого что болит. Например, вот, лично у нас, например, проблема с помещением стоит достаточно остро. У нас ее просто нету. И средств каких-то как таковых тоже нет. И в этой связи было у нас, конечно, несколько встреч с городским головой на эту тему. И было обещана помощь. Выделение какого-то помещения. Но, к сожалению, вот уже, уже будет весной год, но, к сожалению, никаких изменений в этом направлении нет. Мы, мы, у нас помещение отсутствует. К сожалению. Хотя, хотя это есть, потому что э, постоянно приезжают люди из Крыма, постоянно приходят. ну у, Тут еще очень много вопросов, клубок проблем. Потому что э, помимо того, что мы, хоть и городской межлиц, еще вопросы переселенцы, то есть куча административных проблем, которые возникают, они волей-неволей приходят, обращаются к моим конечно же, не можем отказать. А вы же приходите, если у вас на мое помещение? Ну, мы вынуждены арендовать сегодня помещение, за которое платим деньги, из uh -huh. карман. Это, ну, это, это, наверное, неправильно. Поэтому э, для, для, таких вот э, моментов, я думаю, городская власть, ну, наверное, все-таки более, более, внимательно, если так правильно говорить, относиться. Uh -huh. Мы будем сподеваться, что городская власть Влада все-таки... Почує вас і зможе надати допомогу потрібно. А в мене наступне питання до пана Вмежита нещодавно. Так, теж у січні, ось буквально 17-го, якщо не помиляюся, січня розпочалося чергове засідання виконкому всесвітнього конгресу кримських татар, яке відбувалося у Генічівському районі. Розкажіть, що там відбувалося, хто приїхав, для чого воно проводилося. Я бы в первую очередь хотел бы начать с того вопроса, который вы задали, о том, что крымские татары хотят забрать там чуть ли не половину в Херсонской области. Когда возникает эта проблема, она всегда у меня вызывает усмешку, потому что те слухи, те сплетни, которые разводятся в первую очередь пророссийски направленными людьми, именно для того, чтобы посеять разлад между гражданами Украины – то есть это практически действие, направленное на разжигание, можно сказать, межнациональной да, розни. И запросто эти люди должны были уже давно привлечены к уголовной ответственности. Но, к сожалению, государство Украина еще не встало конкретно на ноги, и этих меропри... мер принять не может. Документ, предложение типа проекта указа президенту Украины Порошенко был подан еще в администрацию президента если я ошибаюсь, 12 сентября прошлого года он был подписан не только представителями крымских татар, но и украинскими организациями также. И действительно мы там говорили о тех мероприятиях, которые президент может сделать для того, чтобы ускорить оккупацию Крыма. И в том числе предлагалась часть, не все, а часть пяти регионов. Херсонской области временно отнести к автономной республике Крым. Это даже на сегодняшний день больше нужно украинскому государству, а не крымским татарам. Потому что, как говорил уже Ибраим, когда мы вернемся в Крым, чтобы не получилось а, хаоса, должны быть украинские власти. То есть на этой временно присоединенной можно... документе мы так и указывали, что территория временно отнесенная к автономной республике Крым. На этой территории должны быть организованы украинские структуры власти. То есть, в первую очередь, мы говорили о Верховной Раде, в Совете Министров, может, не в том составе, сколько она была до оккупации, и силовые структуры, то есть это прокуратура, суд, МВД, СБУ. Для чего это нужно? В первую очередь, мы сейчас прекрасно видим минские переговоры, когда идут, куда приглашают, кого приглашают на переговоры со стороны ДНР, приглашают именно Захарченко, Плотницких и тех, которые сегодня являются прямыми бандитами и убили большое количество людей. То есть мы разговариваем, получается, украинская власть разговаривает с потенциальными преступниками. Мы считаем, во-первых, эти минские соглашения должны быть обязательно включены в также вопросы Крыма. И вот тогда украинские власти должны сказать, что у нас вот есть представитель Автономной Республики Крым которые должны участвовать в этих переговорах. Вот именно такова цель для того, чтобы на этой территории, на временно присоединенной к автономной республике Крым, были созданы проукраинские структуры власти. Потому что сегодня в Крыму нету ни Верховной Рады Украины, ни городских, ни районных, ни сельских советов. Их нету просто. После 14 сентября прошлого года прошли перевыборы по российскому законодательству, и все те предатели, которые э, решили работать на Россию, пошли в эти структуры власти. Вот такова цель этого временного присоединения территории Херсонской области к Автономной Республике Крым. И всего лишь не более. А, а результат этого звернения до президента? Вы, к сожалению, по сегодняшний день ответа на это обращение нет. Я не могу сказать причину, но такого ответа нету. Ага. Тобто, щоб ви люди розуміли, йдеться ось про це приєднання, тимчасове, яке ви кажете так. Багато людей побоються, що права українців будуть якось порушені. Що це взагалі не має ніякого стосунку до того, як живуть українці, і що робитимуть кримські татари, які тимчасово виїхали. так? Ну, я думаю, ні для кого не секрет, що вже поші два роки окупації Криму. і за цей період часу більше 90% кримсько кримськотатарського народу. стоит на правоукраинской позиции. Буквально позавчера был арестован еще один крымский татарин в Ялте, якобы за поджог машин и в том числе за причастность к делу 26 февраля. Сегодня проходит суд над Ахтаном Чайгозом, заместителем председателя Межлица, который 26 декабря с крымскими татарами как раз таки выступал против Верховной Рады Крыма, которая хотела принять решение о присоединении к России. Я думаю, эти моменты очень о многом говорят, что крымские татары именно за государство, демократического государства Украина, и чтобы Крымский полуостров был в составе этого демократического государства и э, правомерно соблюдались права всех граждан Украины, проживающих на территории. Я думаю, больше этого нечего говорить. И никогда даже начиная э, с того времени, когда крымские татары начали массово возвращаться в Крым, это 1987 год, а я в Крыму проживал 1969 -го года, никто не может привести тот факт, что какой-то крымский татарин приехал в Крым, выгнал со своего родительского дома, какую-то русскую или украинскую семью. Поэтому все это блев, все это те же самые сказки, которые распространяются, а якобы имевшем место ущемление крымских русских граждан, проживавших на территории Крыма, якобы ради этого армия Путина защищала Крым. Ну, маленький пример. Из 635 или 7 школ, которые были на территории автономной республики Крым, 15 были крымско-татарские, 2 украинские все 600 с лишним были русские. О каком притеснении русского ну, языка звучание, могла идти речь, тем более в 2009 году Верховная Рада Автономной Республики Крым приняла решение о том, что русский язык будет функционировать на территории Автономной Республики Крым как региональный наравне с украинским языком. То есть это те же сказки, это те же сплетни для того, чтобы пугать граждан Украины и разжигать межнациональную рознь между крымскими татарами, украинцами и русскими, проживающими на этой территории. Еще маленький момент. Может быть, даже не стоит делать акцент на этнической составляющей, что крымские татары требуют. Это все-таки мы выступаем, поскольку все-таки наиболее активная часть украинского суспильства в данном случае выступает именно крымские татары, но это нужно украинскому государству все-таки. Это не значит, что там будут крымские татары. Это будут все граждане национальности разные, которые будут принимать это автономная республика Крым. Тобто, собственно, mm -hmm. в этом існує. Тобто, якщо це рішення, все ж таки президентом буде прийняти. Да, просто ми mm -hmm. ініціатори, може бути, найбільш активні, але ми не говорять, що це буде включити відмовитися. Так, зрозуміло. І все ж таки так, у геніче, що відбувалося, які, можливо, важливі рішення прийняті, які стосуються майбутніх планів. я докончу еще пару слов скажу по первому вопросу, тем более в Верховной Раде <coughs> Автономной Республики Крым, который будет избран на территории Херсонщины, никто не говорит, что в составе этой Верховной Рады будут одни крымские татары. Там как раз таки будут и крымские татары, и русские, и украинцы. Что же касается решения, принятое <coughs> Координационным Советом, да, действительно, на 16-17 числа на территории Генетического района происходило заседание координационного совета Всемирного конгресса Крымских татар, на котором после двух дней работы были приняты решения. Первое, было принято решение по Муфтияту, что надо организовать Муфтият Украины, было принято решение, чтобы на территории генетического региона, да, и все херсонщины, в том числе, где компактно проживают крымские татары, решить вопрос строительства детских садов, школ, ну и проведение других культурных мероприятий. И даже если вопрос решится положительному сотрудничеством, даже строительство домов для вынужденных переселенцев и тех, кто захочет вернуться на сегодняшний день, хотя это очень тяжело. С мест спецпоселения в автономной республике крым конечно они попасть не могут, не получается ближайшие регионы. И по этому поводу даже было на следующий день 17 проведено заседание вместе с государственными структурами херсонского региона, то есть голова-то как был больница, его зам и плюс работники там культуры других отделов, также принимали участие в этом совещании. Также было принято решение обращения э -э, международному сообществу, чтобы они признали, так же как и государство Украина, депортацию геноцидом крымско татарского народа. И было принято обращение... Депортацию 44-го года. Да, за депортацию да? 44-го года. Mm -hmm. И было принято обращение э -э, к президенту Украины в Верховной Раде и Конституционной комиссии о внесении изменений в Конституцию, в графу Конституции Украины, которая называется Автономная Республика Крым, потому что мы все прекрасно понимаем, что возврата в ту автономию, которая была создана до оккупации, она такой не должна быть по возвращению ее в состав Крыма, потому что иначе она останется такой же пророссийской, как есть на сегодняшний день. Вот, вот такие решения были приняты э, на Всемирном конгрессе Крымских ТОТА проходившем 16-17 числа в Геническом регионе. Добре, а что до строительства школы, которая планируется, так чи уже вже где это будет, э, за чьей допомоги это будет Была создана комиссия э, по изучению обстоятельств, согласно которым в последующем будет решаться вопрос возрождения вопрос языка культуры, то есть строительство детских садиков, школ, культурных учреждений и домов на территории, как я уже говорил, компактного поселения крымских татар. Но это не означает, что там могут быть только дети крымских татар. В эти заведения могут также ходить и дети украинцев, и русских, если они, конечно, пожелают, чтобы наравне с крымскими татарами, также изучали там и крымско-татарский язык. Ведь а, я могу сказать одно, что проживая еще со времен своего детства, помню, когда мы, я жил в пригороде города Самарканда, где были, совместно с крымскими татарами проживали, украинцев, конечно, там не было, проживали русские, кавказцы были, таджики. И все прекрасно знали язык друг друга, что как раз таки служило... Именно тем звездующим звеном мне никто никому не говорил, а вот что ты не разговариваешь Там на русском языке, я же не понимаю, а друг ты меня ругаешь. То есть все мы знали, что я понимал прекрасно узбекский язык, узбек понимал татарский, так же как я понимал русский, а русский понимал татарский. Мы разговаривали на всех этих языках. Тем более, что все прекрасно знают, что согласно исследованиям вот французы, например, начинают обучение детей с 4 лет иностранным языком, потому что ребенок от 4 до 9 лет, оказывается, может спокойно усваивать 9 языков. Поэтому я считаю, что это очень даже хорошее начало. Тем более этот вопрос решался. Комиссию должен был возглавлять один из заместителей президента Всемирного конгресса Мухремен Шагин гражданин Турции, имеющий крымско-татарские корни, родители которого были высланы еще в 800-х годах из Крыма. И этот вопрос будет решаться вместе с государственными структурами. Поэтому прошло совещание с руководителями райгосадминистрации и работниками разных отделов райгосадминистрации. Здесь непосредственно в Херсоне встречались с исполняющим обязанности головы Херсонской облдеж администрации Сычевой Валентины, Сычевой Валентины Ивановны. Поэтому это происходит в тесном контакте с государственными структурами, и из этого делать какую-то проблему Друзья, не но, надо. То есть это в процессе. Что касается города, пан вы сказали так, сейчас у Херсоне 150 семей или людей, є. І звичайно, що там є діти, яким теж потрібно ходити до школи, то вони зараз навчаються за якою програмою, як це взагалі, яка там система. Ну, зараз все відбувається так, як і везде, то есть ходят в школи, Просто ага. тут поскольку у нас нет компактного, в тому сенсі, як воно должно бути, тобто нет, нет, нет ни улиці, ні поселки, всі живуть в городе Херсоні, в різних районах. Города, и, Здесь достаточно проблематично, что ли, говорить. Есть просто наиболее компактно это в Киндике Антоновке, повторюсь. Но просто сегодня работают курсы изучения крымско-татарского языка. То есть, ну, это опять-таки это курсы. О школе есть не идет. То есть любой ну да, живущий... там як минимум мая бути и кимих как бы це да, викладати. да. То есть, как бы, я, я не знаю, конечно, Херсоне навряд Наврядка актуально делать полноценную школу-садик. Может быть, было бы целесообразно действительно делать, потому что деток маленьких достаточно много. Вот. Естественно, вот, как я уже говорил, создана комиссия, которая как раз таки в течение там определенного времени будет изучать ту ситуацию, которая и есть на сегодняшний день в Херсонской области, как в Новоалексеевке, Генисовске, так и в самом Херсоне. И возможно будет строительство садика, то, что, как Ибрагим говорит, что согласно демократического состава на, в городе Херсоне крымских татар не так-то уж много, может быть садик, где не обязательно полностью садик, а какая-то группа будет, группа, в которую будут ходить крымские татары, ну, если пожелают украинцы, русские, тоже проблем нету. Именно для того, чтобы изучали, естественно, крымскотарский язык. Потому что, ну, многие, наверное, знают, что сегодня в связи с тем, что 70 лет мы были в изгнании, что не было крымскотарских школ, крымскотарский язык занесен в Красную книгу ЮНЕСКО, как исчезающий язык, поэтому возрождение языка данной народности – это не только дело а, крымских татар, но и дело государственной важности, потому что Конституция Украины дает право каждому народу изучать свой язык, развиваться наравне с другими национальностями, проживающими на территории Украины, тем более, если считать, что крымско-татарский народ, это так же, как и украинский народ, является одним из коренных народов Украины. Так, на сам кінець у нас залишається небагато часу. Я ще хотіла вас питати. Теж це питання активно обговорюється і теж різні речі висловлюються. Щодо кримсько-татарського батальйону, чи насправді він створюється? Якщо так, то хто туди увійде, для чого? Ось розкажіть. Ну, я в два слова буквально скажу. Uh -huh. Наверное, опять некорректно говорить об этнической составляющей батальона. Правильнее было бы, наверное, крымский батальон, uh -huh. да, поскольку у него будут входить люди разных национальностей. Просто крымские татары, опять-таки, являются инициаторами этого вопроса и поэтому обрастают разными слухами. То есть то в планах назвать да. его крымским ну Это, это опять-таки предмет дискуссии. Но суть, чтобы вы понимали, то есть это не мусульманский батальон, это не крымский батальон. Это обычный, э, предполагается опять-таки э, батальон, э, который входит в состав вооруженных сил Украины в первую очередь. Подчиняется украинским законам, украинскому э, главнокомандующему. Э, Для наш... чего? Э, нюанс только в том, э, в том что все-таки... Те люди, которые сегодня проживают в Крыму, у них достаточно проблем. То есть, в соответствии с российскими законами, они должны идти служить в российскую армию. Да? Если они этого не сделали, они попадают в тюрьму. У них выбор какой? Или тюрьма, или армия. Мы хотим предложить им альтернативу служить в рядах украинских вооруженных сил. Но них... же им для доведется выехать из Крыма. Так, ну это уже выбор каждого, но таких mm -hmm. людей достаточно много. Чтобы В таком батальоне что немаловажно, должен быть мотивация, дух. Они должны хотеть освободить свою родину. Именно вот мотивация один из основных аргументов. Второй момент, поскольку все-таки достаточно большое количество будет людей исповедующих ислам будут использ... учтены и эти нюансы, ну в частности, это потребление пищи, то есть это свинины, mm -hmm. как вы знаете, не едят мусульмане. Поэтому э, будет, э, как в украинской армии Капеллана, там будут, соответственно, священнослужители. То есть отличие только mm -hmm. в этом. Mm -hmm. да, да, Служить а могут занимаюсь. люди всех национальностей, mm -hmm. которые... Будуть мотивірні, для, для які, які наші... висловляють бажання. Я вам дуже дякую за те, що ви до нас сьогодні завітали. Наш час вже на жаль добіг кінця. І я нагадаю глядачам, що сьогодні у нас у студії були Абмежи Селиманов, керівник представництва межлісу Херсонської області, та Ібрагім Солиманов, голова Херсонського міського меджлісу, голова Кримсько-татарського культурного центру. Я ж вам бажаю всього найкращого і до наступної зустрічі.